Добрый день, меня зовут Владислав Сухаренко, я врач общей практики. И сегодня мы с вами рассмотрим тему храп и что же он из себя представляет. Храп – это специфический процесс дыхания человека во сне, сопровождающийся низкочастотным дребезжащим звуком и вибрацией. Храп связан с тем, что во время сна у человека непроизвольно расслабляется мягкое небо и язычок. И связано это со специфическим анатомическим строением гортаноглотки у человека. Но храп, к сожалению, это не только лишь звук, мешающий родственникам пациента. Отмечено, что порядка 70% пациентов, храпящих во сне, также страдают синдромом ночного апноэ сна. Данный синдром является серьезным клиническим нарушением, связанным с остановкой дыхания во сне. Длятся они не более 1 минуты, как правило. Однако даже за этот короткий промежуток времени у человека нарастает выраженная гипоксия, что впоследствии может иметь серьезные осложнения. К таким осложнениям относятся даже серьезные диагнозы, как инфаркт, инсульт и внезапная смерть во сне. Известно, что каждый 5-й человек на планете страдает храпом после 30 лет, и с возрастом их количество увеличивается. Так, к примеру, пациенты возрастом 30 лет в 20% случаев страдают храпом, а уже 60 – 60 у мужчин и 40 у женщин соответственно. Но несмотря на это, даже дети иногда страдают храпом. Следует понимать, что во время храпа в легкие поступает намного меньше кислорода. Это повышает частоту сердечных сокращений, артериальное давление и, как следствие, возникают серьезные осложнения. По статистике, в мире 38 тысяч людей ежегодно умирают во время сна по причине, непосредственно связанной с храпом. Поэтому следует уделять особое внимание этому состоянию и проводить его обследование. О причинах возникновения храпа мы с вами поговорим в следующем выпуске. Всего доброго, будьте здоровы!